Так, ребята, короче, Вася он уже готов, машина наша с лодочкой готова, короче, укомплектовали. Это я, дождь как всегда идет, ну, короче, ничего не меняется. Едем на подводную охоту, сегодня подводная охота с лодки, постараемся пораньше добраться, чтобы по-видному дойти до места преступления. Хотим сегодня на тайную точку поехать, которая за 10 километров находится от берега. Вот. Сейчас заберем третьего человека, который был на выпускном. Наш Ромчик. Третий подводный алкоголик. И вперед. И погнали. Ребят, вот эта погода. Как всегда у нас подводная охота начинается с дождя. В этом году дождь, а потом охота. Как-то так. Едем аккуратненько. 70 километров в час. Как порядочные, не нарушаем. Пассажиры пристегнуты. Пассажиры пристегнуты. Вася, ты пристегнутый? Полчаса назад был дождь. Сейчас уже он солнце. Жара. Загорать. Да, Ромик? Да, да. Вася, да? Да. Ребят, приехали мы вот на подводную охоту. А тут еще горит костер даже. Народ, видно, только уехал. Вот так можно отдыхающим костер полить. Пока водоплавающие будут. Вот, восстановили, типа столика сделали. Ой, скамеечки сделали. Но мы сейчас можем вычислить, где делается лавочка. То есть люди сделали такое. Да, парень? Да. Рома, иди сюда. Иди, мой друг. Хватит писать любовные письма одноклассницам своим. Давай. Качали. Ветер начинает. Я смотрю. Будем качать киль. Там костер. Это мы. Готовим лодочку. Ребята отплыли от берега ровно 1,5 километра. Будем высаживать Ромку. И до тайной точки нам останется еще 7,5 километров. Как-то так. Сейчас наш выходит десант. Это открытое море. Сейчас мы туда пойдем. Василек, выбросим десант. Десант, ты готов? Раскатай. Еще и ласты одевают. А, Рома, ты еще и с ластами. Это вообще модно. Друзьять не надо. Подожди. Уже... Вот почему я хотел и привязываю вот эти вещи, видишь? Сейчас бы ушло бы. Ты потом сказал, я не брал, пацаны. Да? Давай иди.
дождь, метель и зной и стужу. Лезем в реку далеко, нам бы взять трофей достойный. Вот бы фоткали его, но к встрече с чудо-юдо рыбой можешь быть и не готов. Вот поэтому подвохи все ныряйте без трусов. Два сома, один сазан, Виноградова кукан. Словно мы смочили жабры, так пора смочить стакан. Под завалом в темноте сом сидит на глубине. Далеко же гад залез, славный мой деликатес. Жаба душит рыбаков, что у нас такой улов? Пока от зависти страдают, уж подводники гуляют. Два сома, один сазан, Виноградова кукан. Славно мы смочили жабры, так давай налей стакан. Сухопутным не понять, как подводнику подать. Лишь подвох познал, что тело ждет резервного согрева. Есть подводников два типа, говорит Черных Санек. Можешь спорить с ним до хрипа, аксиому он изрек. Кто-то мучает костюмы, не тая своего греха, а другие же угрюмы, тоже грешны, но утверждают никогда. Два сома, один сазан, Виноградова кукан. Славно мы смочили жабры, так налей полней стакан. На костюм пришили гульфи, явно ж не для красоты. Ну что ж, испытаю с увлечением инженерные решения. Ребята, на этом видео мой друг Ромка стрельнул сомика. Смотрите, сколько насекомых, это жесть. Это жесть, они съедят. Я тут камикадзе, блин. Фу. Ребят, не успела закончиться подводная охота. Я тут же сразу отправился рано утром с другом на лодке на леща. Рыбачок, покажи рыбу. Ух, вот Юрий Викторович поймал. А как мы с Колей даем? Да, маленького лещика. Так, а ну убери, чтобы не ушел. Юр не выдал. Оп. Ну как-то так. Клюет потихонечку. Бля, слава богу, что я сегодня хватило силы поехать на рыбалочку. А там рыбалка, и обед по расписанию. И говорить не надо даже. Все у нас как положено. У нас тут пивасик, сырок, all-inclusive. Друзья мои, как видите, лещики потихоньку ловятся и очень крупненькие. Так, Юрий Викторович
тянет у него очередная поклевочка. Там где-то рыбешка. Вот она, красавица. Маленькая такая, ребята. Вот такой маленький. Чуть-чуть маленький. Да. Чуть-чуть маленький такой. Так? Да, это да. На город. Вот такой, чуть-чуть маленький. Маленький. Фу. Ебицкий маленький. Ребят, обеду. Обед. К обеду. Там лещи у нас плавают. Тут Юрий Викторович опять что-то тянет. Хороший, говорит, тянет что. Говорит, хороший. Сейчас посмотрим. Подсак надо желательно. Тихо, тихо, тихо. Что-то хорошее, блядь. Там красавчик. Чик. Ляпочка. Ляпочка. Ой, блядь. Ну, отстань. Отстань. Вот так, туда, именно. Иди сюда, милая моя. Милая моя. Я ему пожрать не даю. И все туда на базу. Ребят, на этом наша рыбалочка закончилась. Едем домой под хорошими впечатлениями. Как вы видели, наловили немножко леща. Все остались довольны. Просто пшикардос. Вот вам результат. Какие лящики тут ловились сегодня. Небольшие. Вот такие небольшие лящики сегодня ловились. Из-за поворота видно. Мы находимся... Так, а может, слышишь? А где мы находимся? на семь Молодежь, прогоните? где мы находимся? Одесса. 18-й бар. Одесса, Зеленая гора. У нас Александр Николаевич пьет абсолют, водку, вот. Заедает тут рыба катран, пойманная Коля уже свежая. видеоконтент готовит в группу. Вот. Тут у нас есть эти креветки, эти, как его, рапаны. Ну, тут я, как всегда. Так а вы где-то на море стали? Прямо Да, на море, Рома, да. прямо на море. Рома, 18-й бакет получается. Андрюха тут носится, он Море шашлык 10 жарит. метров. Плохо видно. Николаевич, утром абсолютно трезвый, вечером ничего не было, в палатке спал не один, но тоже вроде бы ничего не было, но гарантировать не могу. Ай, красота какая. Вот, на этом фоне. Смотри. Первое место у нас занимает Гусаченко Александр, Одесса, 3500. Все ему. Нормально, нормально. Нема дома. Ребят, это трофей, который я нашел под водой. Друзья, а это призы, которые были разыграны спонсорами. И все это вы сможете подробно увидеть в следующем видео. Еще раз пока, друзья.